Здравствуйте! Сегодня с нами художник-график, заслуженный журналист Украины Николай Капуста. Здравствуйте, Николай Николаевич! Добрый вечер! Ну, позвольте вас сразу спросить, вы ведь в основном художник-карикатурист еще. Вот э, это у вас Капуста псевдоним или родная фамилия? Нет, это настоящая фамилия, настоящая? причем э, родом она с Полтовщины. Ага. Дед Капуста мой, э, и дед рассказывал, что корни наши идут от Лаврина капусты из подвижника Богдана Хмельницкого. Ну, правда, в семье никаких документов вроде бы не было, но такая легенда в семье была. Ну, вообще на Полтавщине много забавных фамилий. Они как бы, у полтавские прадеды у, упражнялись, кто смешнее. Э, Довискуп, да я вспоминаю, Нетудыхата. А это уже Макуха, Вишня, Бричка, все что угодно. его. Не, Кто-то, наверное, перебирал, как ему И потом бедные потомки спустя сто лет начали уже все это себе как бы... Все клички становились фамилиями. Ну, дело в том, что Полтавщина вообще много дала писателей, одних только сколько. Достаточно назвать сатириков, я имею в Михаил Зощенко. Немногие знают, что Зощенко на Украине родился. Андрей Данилко, Данилко, Кавинька, да. Ну и вообще, ну, так сказать, чем вы можете объяснить? Одесса дала много а, юмористов. Вот, Одесса в... и Полтавский, да. Притом на весь Советский Союз. То есть для Украины это слишком много, две таких обоймы. Ну видите, хватило даже на весь Союз. Ну да. Ну а вы тоже под Полтавой родились? Ну не под Полтавой там недалеко от, кстати, села Вороньки откуда Сковорода. Я а -а, помню. Еще Сковорода. Когда да В детстве я. Я уже не говорю Дунаевский, много. Да, много. Я, кстати, каждое лето проводил только в деревне у деда бабы, потом никогда ни в каком пионерском лагере не было, ничего. Ну так как-то повелось. Вот и от, оттуда, наверное, ну, вот мы с вами говорим по-русски, я бы мог сейчас запросто говорить украинскую мову. Оттуда она наверное, у меня и вошла, впиталась, такой чистый украинский язык, без всяких там шероховатостей, суржиков и так далее. Кстати, еще о фамилиях. Гоголь хорошо это подметил, когда в пьесе «Женихи». Значит, несколько женихов добиваются одну невесту, да? Заходит толстячок в прихожую, вытянул руку и говорит «Яичница». Сейчас смотрит так один из них говорит благодарю мы уже позавтракали нет вы меня не поняли моя фамилия яичница фамилий. да так вы говорите отец из-под полтавы а где а вы уже где родились там же я родился в донбассе в донбассе он из тех краев с родины поехал учиться в Одессе учился вот э, Здесь, э, на юге Украины, познакомился с моей матерью будущей, а потом осел в Макиевке. Uh -huh. Там жил, работал, он был библиотекарь, связан с, был, дружил с поэтами, сам ага. писал стихи когда-то. макиевчанин полтавского разлива Сам, говорю, писал стихи, увлекался Багрицким, вот в честь Багрицкого он меня назвал Эдуардом. А, так ваше настоящее имя Эдуард? Ну, первое, можно сказать. Первое, да? И вот когда меня маленького повезли на село, то там э, тетя говорит, так что это за имя, так и с, таки, с таким призвищем. Понесли меня в церковь, там крестили, и окрестили Иваном. Ну, а после войны, вы знаете, и когда учился в училище художественном, и даже уже здесь, после училища в Донецке, даже коллеги-журналисты как-то, ну, тоже вот этот диссонанс, да, как-то посмеивались. Ну, я решил изменить имя. А Николай взял э, в честь братишки, который где-то в 10-месячном возрасте в 41-м году умер. Ага. Ну, как бы в память о нем. Вот так что у меня таким образом три имени, но они... Это так. Ясно. Не в документах. Но сейчас... Все вас зовут Николай Николаевич. Да. Мы уже с вами сколько знакомы. Ну, в семье, быть. кстати, до сих пор меня так все называют. Вот так, да. Да. По первому. Так, а когда у вас вообще это пристрастие появилось к шаржам, к юмору и вообще к художественному Но творчеству? Ну, вы знаете, первые контакты с юмором, я думаю, можно вспомнить это даже еще где-то возраста трех лет. Были книги у нас в доме, и вот я любил разглядывать Марка Твена. Uh -huh. А тогда иллюстрировали так множество головок по страницам всех героев, персонажей. Я вот смотрел на них, а они были там нарисованы забавно, смешно. Я их как бы передразнивал. В общем, это такие перв, первый такой контакт какой-то неосознанный, возможно, еще. И продолжение уже, когда я научился читать, опять связано с Марком Твеном. Я помню... Вильсон Маккинная голова, у него есть такой рассказ, mm -hmm. когда этот Вильсон идет по городу, а на него там какая-то собака лает. Ну и он такую фразу обронил, если бы мне принадлежала хотя бы половина этой собаки, я бы ее убил. Mm -hmm. Ну а народ, который это слышал, значит, начал смеяться, думает, что за ненормальный. Вторая половина тут тоже умерла. Вот так его прозвали Вильсон Маккинная голова. В общем, ну и такие вот юмористические да. коллизии из литературы, так они постепенно Твен. входили. Азарный большой был всемирного масштаба. Я хочу сказать сразу, сказать, как увидел только, каков, каков у вас Марк Твен? Это шарж или не шарж? Я так и не понял. Но это изумительный ну, пародиант. Это шарж. Да, я там как раз попытался отобразить его. Вот это его трубка знаменитая. Да, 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 да. Но трубка в виде корабля, на котором он ходил по Миссисипи. И этот дымок тоже в виде самой реки Миссисипи. Угу. Этот шарж я посылал когда-то на конкурс в Италию. И что? Ну, он там был, выставлял. Вернули я, они его вам? Ну, и даже вернули. Вот, да? э, на выставке, вот если вы видели, там два больших шаржа, еще да, Сарвантос да. есть. Хорошо, давайте немножко назад вернемся к учебе. Где вы учились? Учился я, тогда назывался Луганск-Варшавоград. Прошло государственное художественное училище. То есть вы вот. сразу нацелены после, были все-таки на Да, вот после седьмого класса как-то у меня это тяга к рисованию. Угу. Вот. И отец меня там под... научил на и ставил, потому что он пару лет учился в Одесском училище художественном. Ага. Так что тоже был в каком-то роде художник. И вот эта подготовка мне помогла потом после седьмого уже класса поступить в училище. Правда, я хотел заниматься графикой, да. но графическое отделение как такого вообще в училище не было, только живопись и скульптура. Так меня даже на живописное не приняли, я так сдал хорошо скульптуру, говорят, или поступайте на скульптурное отделение, или на следующий год тогда уж. Ну я думаю, что год терять, да, и так поступил с удовольствием, освоил это. Этот жанр искусства, да, да, да. диплом получил скульптор, но, к сожалению, потом заниматься этим так и не пришлось. Вот тяга графика все-таки победила. Победила. Да, я поступил в газету, тем более работать в штат. Ну а здесь ясно, что дело. Рисование, карикатура, ясно. зарисовки с натуры, пейзажи. Вот, кстати, самый первый рисунок был опубликован в Радянской Донеччине в 1955 году. именно... Рисунок такой не юмористический. Тогда как раз э, реконструировали библиотеку имени Крупской, и она вошла в строй. И вот я сделал рисунок этой библиотеки. И такая была моя... Но он у вас сохранился? Публикация. Рисунок нет, но нет. вырезка из газеты есть. Хорошо. Так вы в Радянской Донете много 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 лет работали, насколько я помню. Ну, это я говорю, публикация была в 1955 году. А вот 59 1959 году я уже в аппарате редакции. И до 1990 года. Угу. Ну, я бы, наверное, не ушел из нее и до сих пор. Но тогда Совет создал газету «Жизнь», и в нее пошел редактором человек из радянской Донецки. И он меня со страшной силой забрал, уговорил перейти уговорил. туда. Угу. И в жизни я вот до 2007 года работал, Но а сейчас на творческих хлебах, так сказать. Параллельно, параллельно работая в газете, вы стали принимать участие в конкурсах, и именно да, э, ш, ну, шаржи и я в этом направлении. Публи... Э, э, в газеты из журнала Киева, «Москвы» публикации были. Угу. А потом, значит, ну как потихоньку, из прессы стал узнавать о конкурсах. По-моему, и... еще в Перце вы публиковались. В Перце. Перце – это, можно сказать, первый такой удачный дебют. В 1967 году был опубликован рисунок, и этот рисунок был перепечатан за рубежом. И я попал с ним в число лауреатов года. Тогда, значит, каждый год. А что за рисунок? Рисунок такой, что он актуален до сих пор. И вот журнал Панорама его опубликовал с таким комментарием. Ну, там ситуация такая, значит, на рынке мужик разрезал арбуз, он белый, а. ну а для рекламы, значит, он взял и красной краской его красил. А, да, помню, вот. помню его, да. Он так и был подписан, робот рекламу. Но я думаю, что эта тема актуальна до сих пор, поскольку, наверное, и вы наслышаны, и наши зрители. Как нас супермаркеты надувают. Нет, они по цвету как раз все красные. А вот что касается качества, да. Так, еще какие у вас были там завоевания? После из первых таких, ну, они как самые памятные, да, первые да. успехи. В литературной газете я прочитал в 1973 году, что Габрово там oh. создали у oh. Габрова дом юмора, и вот они проводят первую международную выставку. Ну, я послал туда несколько работ. Там, там все... же серьезный очень был подбор художников на Габр. Конечно, серьезный. Там быстро, по-моему, там. после первых лауреатов да. были Кукриникс, Кукри... Жанна Фельж, знаменитый француз. Да. Вот. И, И я третью премию получил в эту обойму. А в 1975 году они меня пригласили на фестиваль, что я там побывал, посмотрел, все это очень здорово. И вот с тех пор у меня там. После Габрова много знакомых коллег иностранных появилось, они мне давали адреса, Вот так вот мне ну, расширился. Ну я помню, расширился и, круг. И Балтика вас узнала, и Россия, и Молдова, да, Казахстан, я ну, что-то вспоминаю, помню, причащий, да, читал о вас кое-какие статьи главное это было, может быть, нет, а ежедневная работа в любимом жанре и знакомство с мастерами мировыми, правда же? Знакомство было по прессе в основном. Ну и что? Мне ну и что? единственный раз удалось познакомиться с Битступом знаменитым в Москве на международной выставке. Ну так, мы обменялись, так сказать, приветствиями, а потом я увидел в альбоме его работ, который был издан еще до нашего знакомства, увидел страничку рисунков из советских книг, и там даже два рисунка на одной странице поместили. То есть как бы мы заочно были <связано> знакомы да, а вот до видите, того. Я да, я же об этом и говорил. Вот. Значит, а ну. Борис Ефимов наш знаменитый, ну, мэтр карикатуры, да. он даже мне как-то помог в смысле издания книги в Москве. Я тогда написал заявку в издательство «Советский художник», но там что-то, значит кто-то покрутил носом. Я тогда с Борисом Ифимовым написал письмо. Мы с ним тоже в Москве там знакомились и угу. не раз встречались. Ну и он как бы помог в этом деле. И поэтому я в те годы, по-моему, единственный из областных художников страны, так сказать, вышел с альбомчиком в издательстве под такой солидной рубрикой мастера советской карикатуры. Да, это было действительно очень почетно. И я встречаю до сих пор людей, которые помнят этот сборник. Мне одна Женщина говорила, что они жили в Магадане, и там отец купил утозвод. Ну, То есть представляете, по всей стране это Конечно. разошлось. Вот так mm -hmm. приятно было.